Мы рады вас приветствовать. Сегодня уже 19-й день, и у нас есть еще одна тема, непростая тема, но на почве которой есть тоже конфликты в семьях. И тема это финансы. Я приветствую вас. И еще одна сложная тема на повестке дня, но с ней мы тоже сейчас разберемся. Поговорим о деньгах. Если в голове у жены и мужа разные финансовые сценарии, это может стать одним из поводов для конфликта в семейных отношениях. И эти конфликты могут быть очень и очень серьезными. На почве денег люди ссорятся, люди разводятся, люди не разговаривают друг с другом, люди впадают в депрессию, и даже больше я скажу, что люди заканчивают жизнь самоубийством чаще всего не из-за несчастной любви, а из-за финансовых проблем в жизни. Ну, это я уже очерняю картину, просто хочу показать вам, что тема денег в семье, она очень и очень важна. Да, и тут нет такого, знаете, как и таких духовных идеалов. Деньги это мусор, деньги это сребролюбие, это грех там или еще что-то. Все-таки мы живем в этом мире, и нам нужны деньги для того, чтобы платить. Есть такое выражение: за все платят деньги, и это правда. Мы покупаем домой продукты, мы покупаем вещи, одежду, какие-то гаджеты. Это все имеет место быть в нашей семье, и для этого всего нужны деньги. И существует три финансовых сценария. Первое. Жизнь плюс, когда деньги остаются в семье и доходы превышают расходы. Второе. Жизнь в ноль, когда сколько зарабатывают, столько и тратят. Денег не остается вообще. И третье. Это жизнь в минус. Постоянные долги, расходы всегда превышают доходы. И каждая семья, она приходит к чему-то своему. Если муж и жена научены правильным вещам, если у них все в порядке с пониманием того, что такое финансы, если жизненные обстоятельства складываются хорошо, удачно, скажем так, то они живут по первому сценарию, когда деньги есть, хватает на все, и у них еще что-то есть отложить, скопить, изберечь и даже, может быть, оставить детям. Это называется благословение. Вообще Бог, если благословляет, ну это мое такое личное мнение, то Он благословляет и финансами в том числе. Давайте поговорим о проблемных аспектах в финансовой жизни семьи. Вопрос денег в семье, он может быть очень таким манипулятивным. Деньги, они могут быть своего рода маркером распределения власти в паре. Ну что значит власти? Не всегда власти в паре больше у того, кто больше зарабатывает. Есть жены, которые отбирают зарплату у мужа. Это такой уже персонаж нашего национального фольклора и наших шуток. То есть расходы в этом случае не скрываются, но часто жена не обсуждает с мужем, а принимает единоличное решение, или муж, как тратить деньги. И доходы тоже могут скрываться, и расходы могут скрываться. То есть нет такого согласия в семейной жизни по поводу того, как расходуются деньги. И у мужей и жен есть такая тенденция прятать заначки, нычки, как говорится, хранить друг от друга какие-то на всякий случай. Вот. Но мы должны понимать, что это нездоровая картина, потому что в финансах должна быть прозрачность, и любая тайна, она подразумевает возможность разоблачения. А это, в свою очередь, порождает тревогу и даже страх того, что кто-то что-то скрывает в адрес того, кто может его в этом уличить. И с этого начинается напряженность в отношениях. Мы придумали для вас такую памятку о финансах. Финансовая модель поведения партнера в браке влияет на степень нашей удовлетворенности своим браком. Что это значит? От того, как мой муж относится к деньгам, и от того, как я отношусь к деньгам, и от того, что это получается из этого в нашей семье, мы решаем, удовлетворены ли мы своим браком. Да, финансы тоже решают, насколько нам хорошо в нашем браке, потому что если муж скрывает от жены доходы или контролирует ее расходы слишком сильно, либо у семьи нет прозрачности, либо кто-то в семье жадный, жена или муж, либо кто-то транжира, это очень сильно влияет на фактор нашей удовлетворенности своим браком. И если мы хотим быть счастливы в своем браке в прямом смысле слова, мы должны пересматривать свое отношение к деньгам в своем браке. И финансы это не только деньги. Странно. Слово противоречит
слову. Финансы – это не только деньги. И сейчас мы объясним. Знаете, вот не все в семье всегда работают. Бывает, что жена не работает, она уходит в декрет. Но это не значит, что она финансово не вкладывается в свою семью. Потому что есть какие-то, как Гена говорит, виртуальные деньги, которые жена приносит, но их нету. Что я имею в виду? Иногда жене для того, чтобы обеспечить семью финансово, не нужно выходить на работу. Ей нужно мудро распоряжаться тем, что есть. Ей нужно ограничивать себя в каких-то денежных тратах. Ей нужно брать на себя выполнение каких-то обязательств. Готовить домашнюю еду мужу на работу. Или присматривать за детьми, а не отправлять их в платный садик. Или закрывать какие-то бытовые вещи, которые экономят деньги семьи. И это тоже называется финансовым вкладом в семью. И поэтому, если жена не работает, а сидит в декрете, это не значит, что она не вкладывается финансово в жизнь семьи. Поэтому мы говорим о том, что финансы – это не только деньги. Следующая вещь. И финансы должны быть абсолютно прозрачными для обоих супругов. У каждого должен быть доступ к финансовым ресурсам, к банку, к кредитной карточке. То есть каждый из супругов должен иметь доступ к общему счету. То есть я знаю таких жен, ну, чаще жен, да и мужей, которые даже не знают, как зайти в банк. Они не знают ни пароль, они не знают ни код от карточки. Я считаю, что это детская позиция, потому что мы никогда не знаем, что будет завтра. Мы никогда не знаем, что случится с нашим мужем и женой, и мы должны брать ответственность за такие вещи. Мы должны знать, как зайти на счет, сколько у нас там есть денег, что мы будем делать с этими деньгами. Мы не должны говорить так, что «О, не, у меня муж этими вопросами занимается». Нет такого в семье, что только муж или только жена занимаются такими вопросами. И в семье, как на муже, так и на жене лежат свои финансовые обязательства. Это значит, что мы живем в современном мире, мы не живем в патриархальном обществе, где муж обладатель стада овец, верблюдов и баранов, а жена сидит дома и ждет, что там ждет. Мы живем в 21 веке, живем в капиталистических обществах, и на муже и на жене, как сказал Гена, лежат финансовые обязательства. Мы должны вдвоем обеспечивать свою семью. Я не говорю о том, что жена должна бежать, выходить на работу. Если в семье есть определенный достаток, такой нужды нет. Жена может позволить себе воспитывать детей, рожать детей, и просто не работать, в этом нет ничего плохого. Но ответственность, она все равно должна быть. Что это значит? Что мы должны быть готовы к тому, что, возможно, когда-то нам придется выйти на работу. Что, возможно, в чем-то когда-то нам придется подстраховать своего мужа. Потому что мы не знаем, что будет. Опять же, дай Бог, чтобы все было хорошо, но мы должны понимать, что я должна знать, как зарабатывать деньги, у меня должна быть хоть какая-то специальность, хоть какие-то навыки, которыми я могу зарабатывать. И это нужно не столько для финансовой семьи, для финансовой картины семьи, а даже больше для себя лично, и чтобы показать своим детям какую-то финансовую грамотность, какую-то взрослость. Это очень важные вещи. И чтобы разговор был о финансах был мирным, и разговаривайте о принципах ведения бюджета, о финансовом поведении. Не обсуждайте конкретные финансовые поступки друг друга. Это будет выглядеть как контроль. Если... Как критика. Да, как критика, как контроль. Конечно, если это возможно. Понятно, что мы должны друг друга как-то иногда пресекать, если бывают перекосы, да, в финансах. Перекосы, когда мужу захотелось там, я не знаю, лодку там для рыбалки, в то время, когда жене вообще нечего носить, нечего носить, когда шкаф ломится, а зимой нету сапог, например, там, или теплой одежды, понимаете, то какая там лодка, может, о чем речь вообще, какая лодка? То есть муж, он должен в первую очередь обеспечить свою семью необходимыми базовыми вещами, а потом уже думать вместе о своих каких-то желаниях и хочучках, знаете. В том числе и жена, она должна позаботиться о том, чтобы тех финансов, которые в семье есть, хватило на обеспечение базовых нужд в семье, а остальное, опять же, вместе она может расходовать там на какие-то вещи. И вот это важный принцип, тема эта очень деликатная. И когда мы садимся друг с другом обсуждать сложные финансовые вопросы, давайте стараться говорить о каких-то принципах, о том, как мы хотим, чтобы было, как мы хотим, чтобы не было, чего мы хотим избежать, к чему мы хотим прийти.
Потому что если мы будем переходить постоянно на разбор полетов, на конкретные случаи, то это будет очень тяжелый разговор. Мы все понимаем, что мы делаем не так в финансах. У нас всех есть понимание. И поэтому от того, что мы будем друг другу напоминать и упрекать, то это просто шанс, что разговора просто об этом не получится. Следующий момент – кредиты. Кредиты часто ухудшают отношения в браке, создает какую-то тревожность и страх за будущее. Следующий момент. В семье должно быть одинаковое отношение к долгам. Как мы берем в долг, берем мы или нет, и муж и жена не должны делать это тайком друг от друга. Долги это можно назвать тоже кредиты. Не должно быть таких единоличных решений в семье. И вторая вещь, по которой у нас должно быть полное согласие, как и кому и когда мы даем в долг другим. У нас в семье сложилась такая традиция, что мы никогда не даем в долг. Если мы можем себе позволить кому-то дать деньги, то мы даем просто так, не в долг. Благословляем. Мы благословляем, да. И ту сумму, которую мы имеем, позволяем себе. И не ждем этого взамен, мы не связываем людей, не ожидаем от них чего-то. Следующий момент. Финансовые трудности в семье, они несовместимы с романтическими отношениями в браке. Вернее, они могут быть, но если в семье есть финансовые трудности, очень сложно строить какие-то радужные, романтичные отношения в браке. И поэтому мы должны либо идти двумя путями, либо мы должны стараться избегать таких вещей, либо если это уже случилось, это невозможно, мы должны работать над тем, чтобы поставить финансы отдельно от наших отношений в семье. Отдельно от нашей интимной жизни, у женам это очень сложно, отдельно от нашей близости, от всего остального, и стараться не привносить этот элемент в наши близкие интимные отношения. Да, и Библия призывает нас искать благословение у Бога, просить, но не ставить финансы на первое место ни в каких отношениях. Да, Библия, хотя и говорит, что финансы это важно, и Бог благословляет нас финансами, но мы ни в коем случае не должны жить так, что финансы это настолько важно, что прям очень важно, что это прям решает все, что это влияет на все. По сути дела, это ни на что не должно влиять в нашем браке. Да, но оно все же влияет, потому что мы живем в современном мире, мы живем вообще в мире, в материальном мире. Мы живем в материальном мире, и нам нужны материальные вещи, а для материальных вещей нужны деньги. Но мы ставим на первое место отношения с Богом, отношения друг с другом. И знаете, как есть такое слово в Библии, что в первую очередь мы должны заботиться о Царстве Божьем, и все остальное приложится. Это правда, это правда. Если мы заботимся о Божьем, если мы заботимся о близких отношениях с Богом, о близких отношениях друг с другом, с человеком, то Бог, Он силен восполнить нам остальные нужды, и это правда. И Он говорит в Своем Слове: «Я пришел, чтобы дать жизнь, и жизнь с избытком». И мы верим, что у Бога есть достаточно сил дать нам жизнь с избытком. И я хочу ободрить людей, которые проходят сложные периоды в семье, которые касаются финансов. Я хочу сказать, что любые финансовые проблемы, они имеют решение. Любая финансовая трудность, какой бы она ни была, либо это долги, либо нехватка денег, либо нет работы, все эти вопросы очень решаемые. Эти все вопросы можно решить, и не обязательно решаться, они не навечно. А наши отношения друг с другом, они навсегда с нами. И поэтому помните о том, что все проблемы решатся, а то, как мы относились друг к другу в этот период и что мы за это время построили, оно останется с нами в будущей жизни. Да. И на сегодня мы с вами прощаемся. Мы желаем вам хороших финансовых отношений и отношений друг с другом. С Богом.